Нарциссическая травма – это такая рана, которая возникает в том месте, где ребенок вместо того, чтобы получать любовь, тепло, абсолютное принятие от родителей, как от двух важных людей, от первых людей, с которыми он знакомится в этом мире, получает холод, отстраненность, условия, выполняя которые он может быть только любим, и постоянные какие-то манипуляции. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, я давно работаю в теме психологии отношений, и сегодня я расскажу вам о 4 элементах формирования нарциссической травмы. Для того, чтобы вы понимали, каким образом формируется личность человека с нарциссическими чертами, что с ним происходит и, так сказать, откуда растут ноги в этой ситуации. Если эта тема кажется вам интересной, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами начинаем. Первый элемент нарциссической травмы – это холодная, эмоционально недоступная мать. Или фигура, которая ее замещает. Потому что у ребенка должна быть такая фигура, какой-то взрослый, который по ощущениям ребенка ответственен за его безопасность. Ребенок не может, знаете, как в диком лесу сам расти. Ребенок всегда растет где-то в семье, и он по отношению к кому-то что ли растет. Как правило, это с матерью достаточно сильная эмоциональная связь, отец, другие родственники. И если мать присутствует, она формально выполняет все свои обязательства, но при этом она эмоционально отсутствующая, то ребенок воспринимает, что ее как будто бы нет. Это может быть связано с тем, что мать, предположим, переживает какой-то стресс. У нее 4 работы или какая-то болезнь, она просто не может, на ребенка у нее не хватает эмоций. Это может быть связано с тем, что какие-то, скажем, неблагоприятные, опять же, социальные условия. Либо у матери такая психопатология. Она сама родилась в какой-то похожей семье, и у нее эмоционально заблокировано. Выходит так, что когда ребенок, предположим, плачет, мать на это реагирует таким каким-то рациональным образом, она комментирует. Ты сейчас плачешь, не плачешь, сейчас у тебя болит, сейчас перестанет болеть, через какое-то время тебе станет спокойно. Она говорит какие-то правильные, рациональные вещи. Но дело в том, что ребенок в детском возрасте, он взаимодействует эмпатически, за счет эмоций. У него еще не развито абстрактно-логическое мышление, и рациональные какие-то послание со стороны матери он просто не понимает. Это какой-то белый шум. То есть по факту он плачет, и вместо того, чтобы получить эмоциональный отклик от матери на свой плач, он видит что мать просто что-то по этому поводу рассуждает и как-то это комментирует. То есть для него матери рядом с ним нет. В связи с этим получается так, что ребенок свою эмпатию и какую-то эмоциональность выстраивания отношений, он понимает, что они ему не нужны, он не может ими никак воспользоваться, и он начинает их потихонечку сворачивать. Потому что с мамой нужно выстраивать отношения, как-то договариваться, выполнять условия, которые она ставит, как-то соответствовать каким-то ее ожиданиям, выполнять правила. Потому что это вещи какие-то рациональные, они не эмоциональные. Соответственно, когда такой ребенок вырастает во взрослого человека, такой взрослый человек выстраивает отношения со всеми людьми, в том числе такие мужско-женские отношения, не опираясь на эмоции. Это всегда какой-то в расчет, какая-то выгода, какая-то попытка манипулировать, как это было в детстве у него с мамой. Второй элемент нарциссической травмы – это нереалистично высокие стандарты и условная любовь. Ребенок очень скоро понимает, что его любят только за то, что он выполняет какие-то задания. Скажем, пришел с 5, родители вроде радуются. Если пришел с 4, родители говорят о том, что не нужно оправдывать свою лень, ты должен как-то пойти эту 4, пойди исправь, пересдай. Ребенок понимает, что бы он ни сделал, если он сделал это недостаточно хорошо, то есть не нарциссически хорошо, не идеально, то тогда от родителей он любви не получает. То есть если обычный ребенок может услышать в здоровой семье от родителей какое-нибудь такое послание, что сегодня ты получил 4 или 3, но ничего страшного, наверное, ты был уставший. То есть какое-то такое двойное послание, что плохо, что ты получил плохую оценку, но это не значит, что ты человек плохой. Человек ты хороший, наверное, ты устал, нужно тебе может как-то больше отдохнуть и потом пересдашь когда-нибудь. То в семье, где у ребенка формируется нарциссическая травма, постоянно есть куча условий, которые очень сложно выполнить, это нереалистично высокие стандарты. И иногда, когда все-таки удается быть идеальным, удается получить высший балл, быстрее всех прибежать какой-нибудь, забег, идеально убрать квартиру, ребенок получает небольшое количество любви, которое очень четко привязано к этому результату. То есть ребенок понимает, что его любят за эту 5, за то, что он постарался, а не за то, что он просто есть. Потому что в обычной семье ребенка любят даже если он совершает какую-то ошибку. Скажем, он видит просто по мимике, по интонации голоса своих родителей, даже если они его как-то, ругают или говорят о том, что плохо, что ты пришел с 2, но при этом он видит какое-то сожаление, какое-то сострадание в глазах родителей. В ситуации, когда у ребенка формируется нарциссическая травма, там родители настроены только на идеальный результат, а другого результата вообще не подходит им. Третий элемент нарциссической травмы – это газлайтинг в семье. Это ситуация, когда ребенок проявляет эмоции и слышит от родителей ответ, что эти эмоции проявляются неправильно.
Ну, предположим, не знаю, там ребенок расплакался почему-то, и мама говорит, что не переживай, ничего страшного, успокойся, вот, ничего страшного уже не происходит. И ребенок сталкивается с таким посланием, что вот ты плачешь неправильно, тебе нечего было плакать. То, что ты плачешь, это твоя ошибка. Ты ведешь себя неправильно, и ты, наверное, неправильно чувствуешь себя. Ну, грубо говоря, ребенок, конечно, все это не так понимает. Он понимает так, что мне сейчас не нужно плакать. Или, скажем, мама накричала на ребенка, где-то его там отчитала. Он заплакал. Она говорит, ты чего плачешь? А он говорит, потому что ты кричала. Мама говорит, я не кричала. У меня просто такой голос, я же тебе просто сделала замечание. И у ребенка опять же появляется такая штука, что я как-то вот чувствую эмоции, и каждый раз, как я чувствую эмоции, оказывается, что я ошибаюсь, что я не прав. Я думал, что мама на меня кричит, а мама мне говорит, что она не кричит, а я же маме верю, я маму люблю, это же моя мама. Соответственно, наверное, каждый раз, когда я чувствую эмоции, я оказываюсь в какой-то дурацкой ситуации, когда я, как будто бы какая-то это ошибка. Таким образом, ребенок уже в детстве начинает эмоции как-то задвигать подальше. Эмоции это что-то сложное, что-то запутанное, что-то, что не позволяет выстраивать отношения, что-то, что мешает. И ребенок сам вырастает таким достаточно безэмоциональным человеком, которому легко рядом с кем-то, кто плачет, просто стараться как-то это объяснять. Ну, грубо говоря, ты сейчас плачешь просто потому, что ты расстроился. Ничего страшного сейчас не происходит. Такая вот совершенно рациональная какая-то видение этой картины. То есть то место, где у этого человека сочувствие, оно настолько травмировано, настолько все в шрамах, что это сочувствие просто у него не работает. Четвертый элемент нарциссической травмы – это ситуация, когда родители используют ребенка как свое нарциссическое расширение. Ну, грубо говоря, мама хотела стать врачом, но стала, предположим, не знаю, адвокатом, потому что папа адвокат, мама врач. Вот она стала так, как папа хотел, а врачом все-таки тоже бы важно было бы стать, потому что же мама врач. Она такая отличница, перфекционист, золотая медаль, красный диплом. И вот у нее рождается ребенок, и в ее голове неосознанно появляется идея, что мой ребенок должен стать как бы продолжением меня. Вот я такой отличный адвокат, а ребенок станет врачом, потому что это было такое желание мое номер 2. И таким образом я как будто бы покрою вообще всю свою программу. То есть у меня была такая невыполнимая программа стать одновременно и лучшим адвокатом, и лучшим врачом, как родители. Но вот я только адвокатом стала, а ребенок станет врачом. И вот с детства ребенок должен быть лучшим, он лучше всех учится в школе, там одни пятерки. Если там не пятерки, то это холод какой-то и вообще какое-то отвержение. Ребенок должен вырасти и стать врачом. Вот ребенок поступает в медицинский, учится опять же там лучше всех, старается там все кружки ходить и так далее, потому что для мамы это очень важно. И что же происходит, собственно, с этим ребенком? Ребенок понимает, что на него с детства возложена какая-то миссия, которую он в детстве-то, конечно, даже и не понимал, но очень точно чувствовал, что его любят только за то, если он будет вот этим каким-то идеальным. И вот он, когда становится вот этим вот уже, не знаю, студентом-медиком или уже даже в интернатуре, он понимает, что если сейчас я вдруг почувствую, что это может не мое, или я хочу как-то меньше времени уделять это. Я не хочу стать самым идеальным врачом, я хочу, не знаю, скажем, перейти в какую-то другую смежную специальность, то таким образом я как будто бы предам маму. А поскольку он с детства растет в ситуации, когда мама его любит не за то, что он просто есть, а за то, что он выполняет определенные задания, то для такого ребенка отказаться от идеи, стать вот этим вот, не знаю, светилом медицины, это означает лишиться вот этой вот условной любви, которую он получал от матери. Соответственно, у него формируется эта нарциссическая травма. Единственная возможность, как он может вообще с этой ситуации выйти, это найти себе какого-то другого человека, который будет давать ему нарциссический ресурс. Например, уйти от мамы и найти себе женщину, которая будет давать ему нарциссический ресурс, которая будет им восхищаться постоянно, потому что у него этого изначального внутреннего какого-то понимания в том, что он заслуживает любви, его нет, оно с детства не сформировалось. Ему нужен, чтобы рядом с ним был кто-то, кто может его вот так постоянно нарциссически подкреплять. Нарциссическая травма, как вы можете видеть, это своего рода такая травма развития. Она проистекает не из одного какого-то события, что вот один раз с ребенком что-то произошло, и все, вот у него нарциссическая травма на всю жизнь. Это комбинация множества событий, которые происходят в течение его жизни, вот так вот эволюционно, последовательно, и которые как бы формируют его вот эти вот нарциссические черты личности, которые в том числе могут переходить потом в нарциссическое расстройство личности. Что самое интересное, так или иначе, нарциссическая травма в какой-то степени присутствует у всех людей. Потому что все люди являются нарциссическим расширением своих родителей в какой-то степени. Все родители хотят, чтобы их дети были лучшими. И более того, все родители не могут быть все 100% времени, которое необходимо ребенку, рядом с ребенком, эмоционально включенные в его жизнь. Поэтому все дети когда-никогда сталкиваются с эмоциональным холодом своих родителей. Чтобы разобраться в том, есть ли у конкретного человека нарциссическая травма, например, если у вас нарциссическая травма, как она на вас влияет,
как она вообще, насколько она звучит, нужно определенное количество такой саморефлексии. Либо, если вам сложно самостоятельно в этом разобраться, можете записаться ко мне на консультацию. У меня под каждым видео на канале есть ссылки на мои соцсети. Пишите мне там личное сообщение, мы с вами договариваемся и работаем. У одних людей нарциссическая травма не позволяет выстраивать стабильные отношения или заставляет постоянно заходить в отношения с какими-то, условно, абьюзерами, там, наступать на те же грабли и заходить в деструктивные отношения. У некоторых людей нарциссическая травма настолько легкая, что проявляется она в том, что человек становится каким-то, знаете, перфекционистом, и он, скажем, такой очень успешный в своем деле, в своей карьере, но у него могут быть какие-то там незначительные проблемы в личных отношениях. Это такой вопрос очень тонкий, тут важно понять, собственно, беспокоит ли вас что-то, и если беспокоит, то с этим уже можно работать. Напишите, пожалуйста, в комментариях, а вы узнали что-то из того, о чем я говорил? Какие элементы нарциссической травмы, возможно, были в вашем детстве? Это будет очень интересно. Возможно, вы наблюдали их где-нибудь за какими-нибудь своими близкими, знакомыми, там, не знаю, братьями, сестрами. Если эта тема кажется вам интересной, ставьте лайк, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.